Вопрос от меня, от Элайи. Мы видим в среде эзотерики большое количество женщин, стремящихся к обретению духовности, больше, чем мужчин. При этом ты передавал, что для женщины в силу ее энергетической природы невозможно при жизни получить духовное посвящение выше второго. То есть невозможно воплотить роль учителя, став энергетически андрогином. Каков в таком случае, по видению вождя, истинный духовный путь женщины во время перехода, то есть в наше время, и каковы шаги по обретению духовной целостности? Ну, начнем, наверное, с самого первого абзаца, или первого предложения вопроса, или утверждения, которое Эллая нам выдала. И оно касается того, что в среде эзотерики женщин гораздо больше, чем мужчин. Ну, наверное, в среде эзотерики женщин больше, чем мужчин. Ну, поскольку наш канал, он является оккультным каналом, то есть каналом, который чуть-чуть отделен от эзотерики больше монастическим пониманием восприятия реальности, нежели астральным восприятием, которое в основном базируется на эзотерических знаниях, то мы делаем вывод, и мы это рассматриваем, собственно, и в самой аналитике нашего канала или наших каналов, где на самом деле мужчин или мужского населения гораздо больше, чем женского, посещающих, собственно, наш канал и занимающихся вопросами изучения оккультизма. То есть проведем прямой вывод из сказанного и заметим, что действительно женщин, астральщиков, тех, которые действительно находятся в среде мистицизма, и те, которые погружены в это астрально-мистическое состояние, больше, конечно же, чем мужчин. Но на самом деле выход в духовность, он осуществляется не на уровне астрального плана, он осуществляется на уровне монастического плана. И здесь мужчин на самом деле гораздо больше, чем женщин. Ну и понятно, конечно же, наш канал и все те сведения, которые мы в нем выдаем, выкладываем, все они имеют отношение непосредственно к вопросам оккультизма, то есть достаточно сложным вопросам, которые трудно усвоить с помощью женского ума. Этот ум в основном чувственный, и ему легче, конечно же, воспринимать астральность существования. Есть некое мистическое существование все той же женщины, и эта женщина воспринимает этот мир так, как она его чувствует и как он ей кажется по восприятию, и старается, соответственно, таким же образом и передать это восприятие своему окружению. Но мы используем на нашем канале в основном те сведения, которые соотносятся с оккультными знаниями. Это довольно сложный предмет, и не всякий женский ум способен эти знания переварить. Поэтому прямо скажем, что на самом деле женщин в духовности намного меньше, ибо астральность не является духовностью. Астральность есть астральность. Астральность — это некое космическое существование. В свое время, когда мы только выходили в реалии понимания эзотерики, оккультизма, нам представляли такого рода женских особей, и прямо так молодое поколение, шизоиды того времени, называли, они космические бабушки. Астральные космические бабушки, тетушки, которые находятся где-то за пределами существования нашей реальности, в том мире, где мы существуем, и для которых, собственно, существование в этой реальности является уже вторичным, а первичным является и где-то там витание в облаках. А мужчины, они, как правило,
должны заниматься зарабатыванием денег, содержанием семьи, и поэтому у них нет времени на хождение в астральности, а тем более до Манаса им никак не добраться с этим огромным набором обязанностей, которых на них вешает система. Ну, вместе с теми же женщинами, которые абсолютно четко уверены, что женщины это слабый пол, мужчины сильный пол, мужчины должны зарабатывать деньги, мужчины должны ходить на работу, мужчины должны заниматься чисто материальными вопросами, а вот у женщин как бы есть там доступ к некой астральности, отнюдь не духовности. Но вместе с тем у женщины есть еще и доступ к некой эмоциональной астральности, которая не имеет ни отношения к эзотерической астральности. Это мы знаем такую женщину Таню Карацубу Саид Бурхан, которая просто выдает из субстанциальной реальности, из мира наваждений потоки, тонны всякой разной информации, ну, только лишь для того, чтобы как можно больше привлечь к себе внимание подписчиков и чтобы как можно больше от них собрать бабла, денег. Ну, вот такая, да, у нее работа. И работа, которая вынуждена заниматься женщина, одинокая, наверное, женщина, у которой нет мужчины, и которая вот вынуждена, да, таким образом зарабатывать себе на жизнь. Мы понимаем Таню Карацубу Саид Бурхан достаточно хорошо. Но теперь дальше мы пойдем рассматривать вопрос относительно того, что собой представляет, ну, собственно, женщина, ее предназначение, и почему она, собственно, и не может получить это третье духовное посвящение и стать вот как бы учителем. Да? Это первое космическое называется на самом деле посвящение, которое позволяет выйти человеческому уму, да, сознанию за пределы функционирования этой реальности. Как вы помните, у женщины энергетическое строение таким образом создано и функционирует в ней, что она наоборот обязана своим существованием опускаться как можно больше в материальность. И, между прочим, астральный план – это план все-таки материальности, наполненный огромным количеством различных космических объектов. Мы говорим о будхическом плане, о плане лунного типа, о пустоте, космосе, стылой пустоте, да, которая именно лунный будхический план и заполняет. И вот женщина своим состоянием астральности пытается заполнить этот самый космос, но который в действительности на солнечном будхическом плане, то есть мы говорим о втором луче, уже полностью заполнен энергиями. И вот эти женские энергии, которые, ну, якобы принадлежат вот этим всяким эзотерическим псевдодуховным женщинам, там абсолютно не нужны. Но, как вы понимаете, вот большинство женщин, так называемых духовных, астральщиков, космических бабушек, тетушек и так далее, и наших сестер и племянниц, да, вот так вот скажем, они все равно еще, будучи по сути материальными в своей структуре понимания мира, женщины так устроены, женщина, мать, материалистка, она материалистка, и она вот этот свой материализм вытаскивает в далекий космос, и в этой космической пустоте этого самого космоса заполняет своими же чувствами этот космос на все тоже лунном будхическом плане или плане третьего, да, луча. И при этом, ну, занимается абсолютно ненужной, да, работой для, собственно, солнечной духовной иерархии. Вот так вот. Ну, а что касается непосредственно ее правильного назначения здесь как женщины, то, конечно же, она при определенного рода инициациях со стороны того или иного учителя становится, ну, действительно проводником своего рода духовных знаний. Одна из первых ролей женщины – это быть проводником духовных знаний? Конечно, давайте считать. Елена Петровна Блаватская. Мы говорим об оккультных знаниях. Духовные – это значит
знания, которые принесены на уровне монастического плана. Если мы говорим об астральных планах, то мистиков у нас здесь куча, и всякого бреда, который сегодня выходит на том или ином канале Ютуба, как раз же связано с этим вот астральным существованием все тех же мистиков, и которые вытаскивают этот астральный план из субстанциальности, заполняя им отсутствующие фрагменты нынешнего наваждения. Вот этих каналов достаточно много, и там и достаточно много все тех же астральных бабушек, теть, племянниц и сестер. Они никакого отношения не имеют к духовности, они имеют к астральности. Это абсолютно разные ипостаси существования человеческого ума. Но Елена Петровна Блаватская — это первая, которая привнесла монастические духовные знания в виде тайной доктрины. Дальше идет Аннет Бизант, ее избранница, тоже выдает духовные знания. Дальше идет Елена Ивановна Рерих. Но потом вкрапливается в это же количество уже 3 женщин персоны мужчин Чарльза Литбитера и Рудольфа Штайнера, которые тоже начинают выдавать определенного рода духовные знания, но они больше, скажем так, разжижают всю ту мощную, активную духовную основу, которая была выдана вот этими самыми женщинами. Далее мы вспоминаем о Элизабет Профит и, конечно же, о Бриджит Ламборд с ее «Зеркалом ученика». Это все женщины, выдающие духовные знания или выдававшие духовные знания. Знания монастического толка. Вот эти знания как раз и воспринимаются мужчинами больше, чем те знания, которые воспринимаются женщинами и исходящие в основном, как правило, из мужской ипостаси, не андрогинного типа, то есть не из тех, кто является уже сегодня учителем вневременной мудрости. Ну, а достигнуть состояния учителя вневременной мудрости только лишь можно при андрогинном существовании тонкого проводника. Мы говорим о тонком, мы говорим о божественном гермафродите, о том существовании непосредственно человеческой души, которая вмещает в себя личность и преобразует эту личность в некое бесполое существование. Вот мы говорим о первой роли женщин, как тех, которые действительно являются стяжателями духовных знаний, которые находятся в реалиях, собственно, самой же духовной, оккультной, творческой, все это синонимы, и иерархии. И, как вы помните, недавно мы об этом сказали, что Бриджит Ламборд, она выдала 2 тома, 2 книги «Зеркало ученика», в котором дает объяснение и понимание того, как женщина действительно может стать тем проводником для мужчины, которая сумеет его вывести из вся того же обычного материального существования, которого она же этого мужчину и погрузила вместе со всей системой, в некое духовное существование. При этом ее целью является как бы заполнение той пустоты чувственности, которая присутствует, как правило, у всех мужчин. То есть у мужчин нет этого чувственного состояния, нет этого понимания любви, как правило. И поэтому это понимание этой самой любви, этой чувственности женщины и дают этому мужчину, чтобы заполнить всю ту пустоту, которая у этих мужчин имеет место быть. Тогда второй ролью является ее настойчивая активность по подготовке мужчины ко 2-му и 3-му посвящениям. Непосредственно задача женщине помочь мужчине непосредственно выйти уже в состояние духовности через 2-е духовное посвящение, посвящение приятия, за счет, опять же, передачи мужчине
вот этого чувственного состояния, которого у него, ну, как правило, мало есть, и которое не смогло быть им определенным образом получено, да, из прошлых воплощений его души, когда она, эта душа, возможно, даже и не проходила эти самые женские воплощения. Исходя из сказанного, становится ясно, что без прохождения душой женского воплощения и исполнения духовных ролей ей будет довольно трудно в мужском воплощении пройти этапы посвящений. То есть женское воплощение и обретение в нем духовности – это обязательный и необходимый этап в эволюции души для получения ею посвящения в мужской ипостаси. Непосредственно мы здесь должны правильно сделать вывод. То есть, если мужчина не помнит своих женских воплощений, не смог осмыслить того, что действительно является собою существование в женской чувственной, да, ипостаси, то такому мужчине будет достаточно тяжело пойти по пути духовности. Но ему можно будет и остаться в рядах все тех же мистиков, и тем самым становясь уже и космическими дедушками, и дядями, братьями, и племянниками в таком плане. Но если мужчина начинает все же в себе вспоминать женские воплощения, которые проходили в те или иные прошлые, да, времена, и начинает вспоминать именно это действительно чувственное состояние, которое присуще практически каждой женщине, которое всегда отсутствует практически у каждого мужчины, то вот такому мужчине гораздо легче пойти по пути духовных посвящений. Мы говорим о том, что нахождение непосредственно души в женской ипостаси есть обязательное условие в прошлых жизнях для того, чтобы в этой и в будущих жизнях эта душа смогла пойти по дороге, собственно, духовных посвящений, то есть пойти по пути расширения своего сознания или, скажем так, перевода его из третьелучевого личностного существования во второлучевое состояние индивидуальности. Вот для чего необходимы женские воплощения. Вот для чего каждой женщине сегодня необходимо понять, в чем ее суть и предназначение в этом воплощении. Нет необходимости ей непосредственно, да, вникать в эти сложные, тяжелые, духовные, оккультные знания, которые, как мы прекрасно понимаем, для большинства женщин пока что являются недоступными по многим причинам. Даже по тем причинам, по которым сегодня, да, мы наблюдаем присутствие самих женщин в реалиях этого оккультизма. Блаватская, Бейли, Бизант, Рерих, Ламборд, Профит. Женщины. И где же вы видели, чтобы женщины дружили с другими женщинами, чтобы женщины одевались так же, как другие женщины? Женщины исключительно желают и хотят отличаться, поэтому для них знания, которые были переданы другими женщинами, являются, скажем, как бы не авторитетными. А вот если эти знания были переданы мужчинами, вот почему был Чарльз Литбитер и непосредственно Рудольф Штайнер, для того, чтобы женщины, которые непосредственно уже пошли по пути духовности, смогли уцепиться за эти знания, знания духовного типа. Женщине уцепиться за женское знание не дает сама же и женская природа.
та природа, которая вмещена в ее ум, в ее восприятие мира, и та природа, которая заставляет каждую женщину, всегда соревноваться с другой любой женщиной, которая, находится рядом с нею. И вот этот вот соревновательный процесс, который чаще всего переходит в конфликт, и не дает вот этим самым нынешним женщинам, большинству из них, перейти в истинное состояние духовности, а по-прежнему оставаться в состоянии космических теть, бабушек, сестер и племянниц. Это тоже нужный путь, нужное направление. Тот самый путь, который уже с следующего ее воплощения уже мужской ипостаси даст ей возможность действительно обрести правильные, истинные, солнечные, духовные воплощения.